И всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Ксирон, И мы продолжаем играть в террарию. Остановились мы на том, как сходили в джунгли. Мы добывали много ресурсов. И сейчас скажу, что я сделал в летсплея. Во-первых, я пошел и сломал теневые сферы. И у меня упал метеорит. После вторжения гоблинов, который, кстати, сейчас придет, мы пойдем и убьем его. Этот метеорит. Фу, да будем. И я из трех теневых сфер убил червяка, и мне из него выпала вот такая кость, которая призывает нашего первого питомца. О, у меня выпал мушкет, булава и вот такая штука, которая дает нам чуть-чуть маны. О, динамита, демонита, как всегда, куча. Шадов скейлов. М -м, все, армия гоблинов пришла, давайте-ка отразим и пойдем искать самого гоблина инженера. У меня уже как бы наступала армия гоблинов, я нашел о, еще один летающий но почему-то он не нашелся. Я не знаю почему. Но тем не менее там э, мне выпал мечик. Еще один, так что в любом случае подкопки там не было. И... Это не важно. Причем мячик зачарен на всякую фигню. А, также выпал еще один мешочек, и в нем был костюм робота, в котором я сейчас схожу. А, я еще чуть, -чуть построил домик. Давайте, кстати, посмотрим, на что тоже способ. О, еще один. Но его мы используем потом. Так, неплохо. В общем, я пошел э, разрушить, чтобы пошел разрушать, чтобы не упал метери. И в общем-то, в общем-то и все. А, ну еще чтобы получить мушкет, чтобы ко мне э, пришел торговец оружием. Но надо, наверное, делать все-таки вот так. только эффективно, но все же хорошо. И еще я хочу, прям мечтаю, чтобы мне выпал на этом вторжении гарпун, чтобы собрать как, как бы коллекцию. для золотых у меня в инвентаре, почти три. Медсестру убили. Это очень плохо. Ну, как видите, нашествие гоблинов не представляет для меня особого труда. распаковываю мешочек С прошлого мешочка из-за того что ну, я так думаю по крайней мере что у меня был всего лишь один слот в инвентаре кстати обычно гоблины этим не появятся выпала картина но сейчас я думаю должен дропнуться костюмчик так как в инвентаре у меня достаточно много места и сразу после вторжения пойдем в шахту на да, чтобы найти, в общем-то, нам. Баннер выпал! Ладно, сейчас не об этом. Чтобы найти нам гоблина инженера и уже в следующей серии перейти в хардмод. Но я без записи схожу в джунгли, потому что. О, гарпун Все. Миссия Уин. Смотрите, что он делает. Достаточно, кстати, неплохое оружие. Но очень медленно, поэтому я буду драться своим мечом. Кстати, я тут подумал, хармодная броня для мага она защищает намного меньше, чем для воина или для танка намного. Ну, раз я маг, то мне нужна малая а незащита. Так быстро? Это все? Я отбил армию гоблинов? Медсестра пришла. Давай сюда. Ладно, кстати, я успел выбить гарпун, что очень круто. Я его выбил уже прям под конец. Надо вот это очистить. Это мне, честно, напрягает. О, так, а, надо же призвать нашу пчелку. И сейчас займемся немного строительством. О, гарпун положим вот сюда. Нет, надо уже ну, о, сундук для более крутых вещей. Сюда. И в коллекцию баннеров. О, мы возьмем. Тут у нас все баннеры. А, нет. Так поменяем их, чтобы тут как бы были все баннеры животных. А вот он, вот он, спокойно. Ой, да господи, задолбали сообщения. А тут мы повесим вот эти вот коллекции баннеров, кстати, уже просто огромная. Ну и откроем. О, я как раз хотел такой. Давайте-ка примерим. Вот я, кстати, подумала над тем, чтобы снять уже э, свою маску скелетрона, потому что костюмчик робота выглядит очень няшно. Но нет, нет, нет. маску скелетрона я не сниму ни за какие шиши. А вот костюмчик тыквы я, пожалуй, положу в свой сундучок. Кстати, бродячий торговец пришел. Вот, насчет бродячего торговца. Почему 100 слов. не знаю. Насчет бродячего торговца. В общем, я купил у него вот такой вот водяной пистолет. Не знаю, он стоил одну голду всего лишь. Одну голду 50 сильвера, но выглядит достаточно прикольно. И у меня накопилось уже 82 золота. Это... О, во, пришел оружейник. Крутяк. Давайте положим сюда наш вотерган и посмотрим, что же есть у вот этого чубрика. А, Отключим на секунду карту, чтобы... Все, шов. У тебя есть пейнт спрейер, зеброски. Ну, нет, нет, не те товары, которые нам нужны. А вот и армдиллер. И давайте сразу купим у него мини-акулу. Нам пригодится 35 золота и возьмем 4 золота на патроны. О. Шоп, наконец-то! Мини-шарк ни на что не зачаровалась. Ну да ладно, кстати, костюм медсестры. Откуда он? Mm -mm. Давайте-ка закупимся амуницией. Я задыхаюсь. Что-то я как-то не рассчитал. О, где я тут? Вот так. Восемьдесят... 80... 9, все 999 мужских патронов. И наберем еще стак. Я думаю, нам достаточно. Разве что еще один стак, но, но я просто обязан купить это. Я просто обязан купить костюм медсестры. О. Так. Мини-шарк. Положим ее вместо... Вместо вотербола. Вотербол уберем в коллекцию заклинаний. Сюда флейр Положим. Это тоже сюда. Гель. Выкинем. И сколько там? Три. 3, 2 вроде. И еще ну, всякий случай 9 штук. Шок. 3, 3. Ну да, как раз 9. Ну я просто не могу это не купить. Просто не могу. Давайте же посмотрим, как я выгляжу в костюме медсестры. Но перед этим сделаем вот так. Сейчас. Нет, он никак не отображается. Ладно. Включим все аксессуары. Кобальтовый щиты и магмасту. И положим костюм медсестры в нашу копилку костюмов. Наша копилка костюмов находится вот тут. И сейчас. О. А, ну да. И сейчас мы пойдем в шахту искать э, гоблина инженера. Перед этим я надену свои доспехи, свои крутые доспехи. Все, отправляюсь. Походим немного по шахтам, поищем. Блин, этот пожиратель не перестает меня радовать. Он... Радует? Он выпадает с вер... шансом 3% из пожирателя миров обычным. То есть, вот как мне повезло. Я забыл выложить деньги. Ну да ладно, у меня их всего-то. И где же ты есть? маленький гоблин инженер. Маленький гоблин инженер. Где же ты есть? Ну там его точно нет, я думаю. Хотя нет, вполне может быть, что он там есть. Хотя обычно он ну да, я думаю, все-таки его там нет, но грех не проверить. А вдруг он окажется именно там? А вдруг... Хотя я что-то в этом очень сомневаюсь. И мне бы найти помощь пещеры. Во-первых, чтобы там попался сундучок. Хотя он может там его попасться. А во-вторых, чтобы найти... О, потом там у нас появилась тусовщица. Освободите ее из паутины. Заслужите уважение. Девчоночки. Никогда не грех. Нет, ну тут его не может быть уже. Что? Вау. Подушка-пердушка. Мы ж можем теперь сделать и эту фигню, но она дропается очень редко, потому что мне раньше никогда не выпадало. Значит, началось подушка-подушка, ребятки. А кто это был? Это у меня. задолбай о золотой сундук а тут флеерган он кстати стоит о, целую одну голду так что мы можем его потом продать зачем нам два флеергана правильно хочу костюм лисички, волка и черепашки ниндзя. Леонардо хочу. Мама, мама, я хочу быть Леонардо. Еще я гоблина, чтобы перезачаровать. Кстати, вот это добывается, да? Чтобы перезачаровать свои, свою мини потому что меня она не радует совсем. Пожиратель, проведай что там? Вдруг там гоблин. Вдруг там гоблин-инженер. Хотя я в этом очень сомневаюсь. Поэтому я не буду туда идти. Он, по идее, должен быть очень глубоко. Ну как, не очень, но где-то на слое камня. Ну, я имею в виду вот на каменном слое, где уже э, большинство камня встречается. Вот где-то на этом слое, не ниже. Мне он и попался в первый раз. И надо пойти проверить грибной биом. Вполне возможно, что он что будет именно тут. еще надо срубить эти деревья. Пригодятся. Нужны семечки. Пока мы для трюфеля. Я уверен в одном, что он спавнился где-то тут. А, а не где-нибудь в другом месте. Ну, то есть именно в этой пещере. Не в джунгльской, а потом в, а в, дру, в какой-нибудь другой. Ну, <къем> я имею в виду в этой. Что-то я и кругу несу, ну, уже заговариваюсь. Так серия, наверное, уже, как всегда, длится минут по 30. Ну, кого это волнует? Я обязан просто на серии найти этого типа. Найти этого чертова типа. Чипочка. Типа типка. его нету. Где же он может быть? Спросите меня вы. А я вам отвечу, до да хрен его знает, где он может быть. Ну почему он сам не переходит? Почему его надо именно искать? Почему не показывает, где его искать? А вдруг он в пещере джунглей заспавнился, хотя я думаю, это невозможно. Блин, ну это же несправедливо. случай проверить о зато нашел тут сокровищницу и тут ледяной меч ну ладно тоже неплохо вот о нем все и заберем Выкинем давайте снег. Вот это, вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. Ого, смотрите-ка, три сердца в одном месте. Давайте-ка возьмем. мы сюда не попали столько бы хп 80 хп да нет не 80 60 на уровне лавы его не должно быть он должен быть где-то пониже Вот того не может быть. От того нет. Это не я. Это кто-то за кто, меня. Я его продам, его матери. Какой он дурацкий. Дебильный. Кому не нужны, хотя мне он просто для коллекции. Ну да, в коллекцию пригодится. Где он еще может быть? Где у меня есть пещеры? Я сейчас вот тут, да? А, он может быть вот в этой пещере или вот в этой. Но я думаю, скорее в этой, поэтому пойдемте ка типа, туда блин, идти долго. не а, была, не была. А пока попукаем. Ну а, точно, мне же еще надо построить ему укрепление, так что все-таки не зря я сейчас умру. Да и вещи в инвентарь сложить. Ну, блин, ну так обидно. Не, ну, в пещерах, ну, по идее, не должно быть. Все, наконец-то. Поспал с рыбкой, ну, ничего страшного совершил суицид, блин. Давайте-ка. Э, Нелегальные части оружия. Как ты паразит. Так, где мечик? 40 сильвер? Да ну нафиг. А он вот это вот продадим. что звезда. Звезду надо подобрать. Стоп, я помню, у меня где-то еще была одна звездочка. Я, я это помню. О, одна, один болт да. Блин, всего 37 золота осталось. О, Стакнем. Положим сюда лайф -крестовы. Тоже стакнем. Где у меня ледяные суды? А нет, где? Ну положим их сюда. Тут стакнем. Тут стакнем. Тут стакнем. А для чего же является материалом? Это да черт. Вот эта подушка foreign store только на на тенкер сверкшопе ну да для подушки для облачка пердушки ночку положим сюда из блейд и эти. Так, мушкет. вот он бота. И положим. Я сказал, положим вот так. Все. Можно отправляться за гоблином инженером. У, -у, -у как это весело! попукаю но перед этим я попризову своих вонюков. Нет, а пожиратель меня вообще радует. А, также надо метеорит поискать. А, так, в общем-то, серия длится уже 25 минут, поэтому я, наверное, сейчас спущусь, если ничего тут не найду. Буду ее заканчивать и уже сам искать. Гоблина инженера поставлю выше эти палочки, потому что они удобнее, чем флэйрган. Ой. Что-то я не рассчитал. А как прям к себе? С такой высоты 400 хп снести. Черт. Ладно, давайте тогда пока построим. И я уже и следующей серии уже пойдем его искать. Но одно мне как-то не хочется, если честно, этим заниматься. Поэтому я займусь этим как-как-как... Ну, вот так. И дальше. Такая постройка. Так. Блин, какое красивое дело. Серьезно. И размещаем стены. Упс. Сюда. Вот так. Так, и скрафтим нужны еще стеночки. Думаю. 40 что будет достаточно. Две дверки. Стол. И стол. Два стола. Ну ладно. Вот так положим. Сюда дверку. Точнее поставим. он тут вот так две платформочки стол и два стола все по идее housing все table все table у нас уже достаточно много NPC живет. Фу. Ладно, с вами был Ксерон. всем удачи. О, кстати, к нам пришел принтер. С вами был Ксирон, всем удачи, всем пока.